Брак – это семья, это продолжение традиций, традиции, которые выработаны за многовековую историю твоего народа. Я Абдураманова Шафика. По жизни мне приходилось несколько раз менять свою профессию, специальность, но всегда оно как-то крутилось вокруг того, что я была педагогом. Педагогом по музыке, педагогом русского языка и литературы, потом кафедра крымско-татарского языка и литературы. Ну, в общем, вся моя жизнь – это научно-просветительская деятельность. Человек я довольно-таки увлекающийся, и поэтому мне интересно буквально все. Но что меня интересует больше всего, это, конечно, наша крымско-татарская литература, крымско-татарская культура, потому что именно культура, она показывает уровень, как лакмусовая бумажка, уровень состояния народа. А литература, в отличие от истории, если история просто констатирует факты, то литература – это величайшее достижение определенного народа, потому что оно выявляет, оно показывает то, как мы осмыслили эти факты, какую модель поведения мы выбрали и какую перспективу развития вперед мы определили. В этом плане мне, конечно, интересна наша крымско-татарская литература. Ну и, конечно, мировая литература. Все идет в сравнении. Долгое время меня интересовала личность и творчество нашего известного писателя Чингиза Дагджи. И я считаю, что Чингиз Дагджи – это писатель, который, к сожалению, не растиражирован именно нами, но это писатель мирового уровня. В нем сочетается и эпизм Льва Толстого, психологизм Достоевского, ну и, наверное, как у Чехова показана русская жизнь русской культуры, так у Чингиза Дагджи показана именно татарскость, татарский этноменталитет. Основная проблема, которая вот затронута в одном из его произведений, они тоже были людьми. Собственно, интересное очень название произведения начинается с местоимения. Обычно местоимение употребляется уже после того, как есть имя собственное. Они тоже были людьми. Это все мы тоже люди. И поэтому должны относиться друг к другу так, как хотели бы, чтобы относились к нам. Произведение очень интересное, и оно рассматривает как раз-таки изменения, которые происходили в нашем обществе в довоенное время. И если обычно, когда хотят показать культурный срез нации, многие писатели, многие мастера слова обращаются к интеллигенции. Но интеллигенция, она где-то рафинирована, это от рацио, от ума. А вот Чингиз Дагджи здесь показал мысли обыкновенного сельского человека от земли, от сахи, который есть продукт этой земли. И его размышления, они вырастают в такую глобальную обобщающую философию. И на примере небольшой деревни Кизилташ, Хазылташ, он показывает взаимоотношения людей, представителей разных национальностей и разных конфессий. И возникает, естественно, вопрос, мы обречены быть антагонистами или все-таки у нас есть очень много общего, и мы можем сосуществовать вместе. И поэтому эта проблема Кизилташа, она вырастает до проблем крымской, всеобщей крымской, потому что Крым, он тоже полиэтничен и поликонфессионален. Мало того, это вообще проблема глобального сосуществования. Вот как в мире молекуле представлено вот ее состояние, ее структура представляет собой макромир, Вселенную, точно так же это произведение на примере микромира показывает гигантский макромир. К сожалению, содержание романа заканчивается событиями, которые всем нам хорошо известны. И мне очень нравится мудрое заключение Чингиза Дагджи, что я молю Бога, чтобы те, кто это сделал, они тоже поняли, что те другие, которые вот сейчас едут в составах, они такие же люди, как и вы.
Книга об Акиме Джемилеве – это как раз-таки ярчайший пример того, как один из нас, наш соотечественник, как он прошел свой жизненный путь, потому что, опять-таки, его жизнь – это как бы вот капля, да, которая говорит о химическом составе всего водоема, там, всей реки или моря. Точно так же судьба Акима Джемилева – это судьба одного из многих из нас. Книга поначалу мне казалось выбранное название несколько претенциозное, «Герой войны» и «Гений танца». Но ведь это действительно так, герой войны. Потому что Аким Джемилев прошел всю войну в составе расчета пушки «Сорокопятки». Другая сторона его деятельности – это его артистическая деятельность. Он был не просто артистом, который выступал перед бойцами, он был и бойцом, и артистом. Ну и, конечно, звездный час Акима Джемилева – это 18 сентября 1945 года, Прага, площадь Вацлава, самая крупная площадь Европы, и киноконцертный зал Люцерна, где была поставлена окончательная точка в ходе всей Второй мировой войны. Это концерт победителей, который длился 6 часов. И вот главным хореографом, постановщиком танцев был наш соотечественник Аким Джемилев. Ему аплодировали Жуков, Монтгомери, Дуайт Эйзенхауэр, тогда еще генерал Шарль де Голль, Брос Тита и так далее. Вот такая вот звездная публика. В местах депортации, занимаясь своим делом, он возродил наш крымско-татарский ансамбль музыки, песни и танца, который впоследствии получил название «Хайтарма». Этот ансамбль поддерживал на протяжении многих лет дух нашего народа. Это был выразителем его духовности, это была связь с Родиной. И самое основное, миссия главная, которую выполнил Аким Джемилев на этой земле, он соединил звенья порвавшейся цепи по возвращении в Крым с большим трудом, но все-таки они добились возрождения крымско-татарского театра, и первых 2 спектаклей хореографом был Аким Джемилев. Другая моя серьезная работа – это перевод некоторых воспоминаний Джафера Сейдамета. Работа, я бы не сказала, что она сложная, потому что понятие сложное как-то оно относительно, но она очень интересная, которая затягивает себя буквально как в черную дыру. Вот. Ну и газетный вариант этого перевода, он был опубликован. Ну а дальше будем ждать, что покажет жизнь. То, что в истории нашего народа есть такие выдающиеся личности, как Исмаил Гаспринский и Номан Челебиджиган, это наше культурное достояние. Хотя временной отрезок, который их разъединяет, он относительно небольшой, но они являются представителями совершенно разных эпох. Исмаил Гаспринский – это середина XIX века, когда наш народ буквально деградировал, потому что вся культурная жизнь после 1783 года, она просто остановилась. Но еще существовали в каждом селе схоластические школы, где учили читать, потому что Коран у нас должен быть прочитан. Именно этим и объясняется, что газета Гаспринского «Терджиман», она могла быть прочитана в каждой сельской семье, она была в каждой сельской кофейне. И когда мир стремительно ушел вперед, вот, это электричество, паровой двигатель, воздухоплавание, радиоволны и так далее, то мы как раз-таки, мы не просто остались на месте, а история нас отбросила назад. И вот чтобы выйти из этого состояния, эта архисложная задача была почти невыполнимая. И если рассматривать другие народы Российской империи, Кавказ, который до сих пор неспокоен и так далее, то Исмаил Гаспринский определил для нас и осветил навсегда
путь, что к успеху можно прийти не обязательно путем вооруженного конфликта. И все-таки вот это вот гуманистическое начало, когда нет соревнования, кто лучше, а кто хуже, а именно есть гармоничное сосуществование всех народов, оно было заложено Исмаилом Каспринским и было продолжено Номаном Челебиджиханом, но уже в условиях новых исторических реалий. Но, к сожалению, Номан Челебиджихан, жизнь его окончилась трагически. Крым – это колыбель. Это колыбель моего народа. И это понятие, оно обозначает больше, чем, например, сам человек. Это больше, чем я. Национальная принадлежность, именно чувство Родины – это намного больше, чем моя частная жизнь. И вот это понятие Крым, Родина, земля обетованная, оно было доминантой всей моей жизни. Это и модель нашего поведения, это воспитание наших детей, и это возвращение. Возвращение очень сложное, трудное. Вот здесь вот все-таки почувствовалась эта генетическая программа, которая в нас заложена, потому что как бы ни было трудно, мы неуклонно шли к своей цели. Трудное было и начало, первые шаги на нашей земле. Но сейчас есть чувство, что как раз-таки я нахожусь именно на своем месте, на этой большой земле. И если все-таки проводить параллели из всех депортированных народов, их было 14, именно крымские татары смогли вот так вернуться, и именно они смогли в таком объеме возрождать свою культуру, свой язык. И именно у нас в истории нашего возвращения не было вот таких вот открытых, явных противостояний. Мы всегда пытались выйти даже из какой-то не очень благоприятной ситуации наиболее оптимальным мирным путем. Если брать нашу этнопсихологию, мы народ мягкий, мы толерантный. Может, здесь сказалось именно вот наш этногенез, потому что мы являемся вот с этим сплавом многих народов, народностей, этносов, которые проходили вот по этому оживленному торговому перекрестку. Если мы в настоящее время насчитываем 36 этносов, наши составляющие, и это соединение, вот сфокусированное в едином миксе, это культура Европы, Азии, Средиземноморья. Естественно, в этих климатических условиях, это мягкий климат, но и выработало наше вот такое толерантное отношение к людям другой национальности, к людям другой конфессии. В Крыму, в государстве, сосуществовали 3 религии. Караимизм, более древний, иудаизм, от Рождества Христова христианство православного толка и ислам. Наш народ достаточно мягкий, достаточно толерантный, потому что если в бытовом отношении и случаются какие-то конфликты, то обычно больше встречаешь негатива со стороны другого представителя другого народа. Собственно, да, образ врага, создание уничижительного образа, он особенно активен был последние 70 лет, и даже вот сейчас смотришь там какие-то лайки, замечания, чувствуешь, что это есть, и он не самоиссякает, а он где-то как-то кем-то подогревается. И поэтому, конечно, это заставляет нас где-то быть настороже. Но когда нас депортировали, например, в Узбекистан, там же тоже подготовили население, что это не люди и так далее. И поначалу действительно отношения были натянутые, но когда люди просто увидели, кто мы и что мы, и вот уже где-то годы 60-е, 70-е, собственно, нам даже пытались подражать во многом, в укладе семьи, в культуре жилища, в отношении к своим детям, к нашим семейным традициям, в отношении гостеприимства и так далее. То есть здесь ничего не нужно делать, просто все оно само вернулось в свое русло.
Ну, а в случае с крымским, с нашей жизнью в Крыму, то, с одной стороны, мы, конечно, успели обрасти с новыми знакомыми, с которыми у нас складываются очень хорошие отношения. И я не думаю, что этот негатив именно идет от тех людей, с кем мы контактируем. Скорее всего, негатив исходит от тех, потому что когда они начинают что-то говорить, то видно, что они не то, что они даже живого крымского татарина больше всего не видели. Стоит ли с этим бороться? Ну, вы знаете, бороться – это донкихотство, это как с ветряными мельницами бороться. Ну и пусть. Вот для меня это стало вот тот негатив, который они выплескивают. Это просто несчастные люди. Потому что если человек счастлив, вот почему от нас этого негатива не исходит? Да? Мы заняты своей жизнью, своими проблемами, детьми, работой и так далее. Мы открыты всем, открыты для всех. Ну а если люди вот так вот источают этот вот желчь из себя, ну, надо где-то их пожалеть. И потом для меня это лакмусовая бумажка на интеллект. Интересный вопрос, потому что, с одной стороны, я против агрессии, но, с другой стороны, когда люди взорвались в своем, знаете, квасном патриотизме, вот, то их нужно просто посадить на место. Мы на таком порыве, буквально бросив все, ведь многие семьи бросали все, и здесь жизнь вот в этих сложных условиях начиналась буквально сначала. И в то время у нас был этот единый порыв, у нас была цель. Но, к сожалению, вот цель вернуться на родину, и, как говорили старики, умереть на родине. Вот эта цель как-то у нас все, она осталась позади, она выполнена. А вот эти вот последующие 30 лет после массового возвращения, пусть это для истории срок небольшой, но тем не менее это достаточный срок, я все-таки к этому отношусь критично. Конечно, какие-то достижения есть, но я больше считаю, что это где-то топтание на месте. Но если только вот лягушка, она сбила молоко в масло, то вот у нас, наверное, не молоко сбиваем, а воду толчем. Нужно начинать прежде всего с себя. Вот это наша инертность, собственно, которая готовилась ну, ходом нашего развития последние столетия. Очень странно, что у нас очень много интересных судеб, судеб, которые масштабны в своем отношении, но они как-то, люди о них очень мало знают. И здесь бы я хотела бы даже упрекнуть в чем-то наше общество. Вот эти вот постоянные состояния наши, вот последних десятилетий, оно нас приучило к мысли о том, что зачем, ничего из этого не получится. И поэтому мы стали инертны, социально инертны по отношению к себе. И вообще, когда идешь к этому долго, медленно, что даже не замечаешь, как ты внутри переформатируешься, выйти из этого состояния вот здесь и сейчас мгновенно очень сложно. И поэтому нам все-таки нужно определиться вот с этим вот понятием, как национальный стержень. Вот. Во многом, конечно, этому поможет изучение нашей национальной истории, культуры. Я бы не сказала, что созданы все условия, потому что все-таки наш язык, наша история, наша культура изучаются еще в недостаточной степени, но возможности для этого все существуют. И поэтому я просто призываю наш народ более активно относиться к тому, что вы являетесь представителем коренного народа, задуматься все-таки над вопросом, что нужно изучать наш язык, потому что язык – это не просто средство общения, а язык – это та культурная сокровищница, которая сохранила для нас память тысячелетий. И с другой стороны, это наш маркер, потому что с утратой языка мы просто станем никем. Нам нужно просто посмотреть в лицо реальности, не плыть по течению,
а как-то суметь хотя бы в масштабах семьи наладить эти, казалось бы, элементарные принципы. Метод мой не оригинальный, он стар как мир, это просто на нем разговаривать. То, что мы могли самоорганизоваться, то, что у нас есть наши национальные школы, потому что я помню, как они начинались, это были 90-е годы, когда сама мысль о том, чтобы создать классы с углубленным изучением крымско-татарского языка, не звучали как нонсенс. Это то, что наши учителя смогли как бы сгруппироваться, то, что вот вокруг национальной идеи, вокруг возрождения нашей культуры и языка, системы образования. Конечно, хочется отметить это и Сафуре Ханум Каджаметова, и один из соучредителей этой ассоциации, который знают все учителя. Собственно, учителя не формируют будущее нации. Это, к сожалению, недавно Раметли Муэдзин Хайруддинов. Это институт Февзи Якубовича. Это, конечно, все наши культурные достижения. Ну а если говорить о науке последних лет, то, конечно, это именно Рифата Аббазова, который работал в конструкторском бюро Королева и рассчитывал траекторию, баллистику наших космических летательных аппаратов. Это Якуб Бекиров, который работал в конструкторском бюро по разработке аналога американского шаттла, это установки Буран. Но, к сожалению, она не получила дальнейшего развития, потому что техника, мы даже знаем по нашему быту, развивается настолько быстро, что не успели что-то выйти в сеть продажи, как они уже буквально через день устаревают. Это наши знаменитые химики, Дилявер Бекиров, это Февзи Алиев, который работает в Америке по наноизлучению, это создание, это наши биологи. Но если взять спорт, культура, наука, имен этих очень и очень много. Вот это знаменитый наш доктор Гирей Баиров, которому установлен памятник в Алуште. Ну и многие наши доктора, которые мы знаем, они сейчас ныне живущие, которые на слуху, их имена как спасители буквально у каждого крымчанина. Мы могли бы добиться намного большего. Просто анализируя последние 30-летия вот нашего возвращения, мы, конечно, говорили о позитиве, чего мы добились. Да, мы добились немалого. Мне нравится, что очень большое количество нашей молодежи обучается в вузах, талантливая молодежь, но все-таки для меня это время упущенных возможностей. Ну, я не знаю, может, я сама по себе человек рефлексирующий. Я всегда копаю в себе и всегда собой недовольна. Вообще-то у нас издавна существовало такое вот изречение, что если 3 человека собираются, то обязательно там будет 4 мнения. Но это очень хорошо. Это значит, люди занимают активную жизненную позицию, значит, они креативны, значит, они являются генераторами этих идей. И именно в споре рождается истина. Это, конечно, прекрасно, что мнений у нас много, но с другой стороны, если раньше все-таки вот эта вот стержневая, да, мейнстрим, эта идея, да, национального возрождения, возвращения, самосохранения, она как-то объединяла наш народ, то вот, казалось бы, мы вернулись, это, знаете, как в сказках, да, вот все заканчивается свадьбой, а ведь на самом деле проблемы только начинаются. Так что сказка заканчивается именно там, где проблема начинается. Вот точно так же и мы. Вот мы вернемся в Крым, и все случится само по себе. А проблемы только начались. И поэтому одна из проблем, мне кажется, это вот наша национальная какая-то разбалансировка. Помните наше родовое гнездо, наш Алтын-Бешик? Потому что если вы его, эту золотую колыбель, разменяете на пятаки, на сиюминутные какие-то радости, удовольствия. Если вы пойдете по пути наименьшего сопротивления, то
Именно золотая колыбель, она хранит нас как народ вот в этом вот бушующем все-таки океане мирового пространства. Эта идея, она, собственно, она универсальная, и все-таки она была предложена Нуманом Челебиджиханом. И все-таки он тоже в начале XX века, он учитывал вот эту полиэтничность и поликонфессиональность Крыма. И вы знаете, я очень горжусь тем, что именно наш народ выработал идею гуманистического патриотизма. То есть если до сих пор все конфликты между народами, странами, государствами, если брать вот в этой вот исторической вертикали, это патриотизм людоеда, ну, наверное, поэтому Лев Толстой сказал, что патриотизм – это пристанище негодяев, потому что все величайшие преступления объясняются патриотизмом. То есть кто кого победил, сколько уничтожил и так далее, то Нуманом Челебиджиханом была предложена идея гуманистического патриотизма. Это показывать свою любовь к своему народу через любовь ко всему социуму. Вот эта вот идея была прекрасно сформулирована еще столетия назад, даже чуть больше столетия, в поэме Аблякима Ильми «Алтын ярых». Он констатирует, что тюркский фактор, он несколько угас, но возрождение нашего народа, наверное, ждет тоже весь мир, потому что все-таки тюрки, мы относимся к этой части, мы генераторы идеи, мы не притворители идеи, мы генераторы, мы вечные генераторы, мы закваска. А Европа – это исполнитель идеи. И все-таки возрождение нашего народа ждут все другие народы тоже. И только когда мы будем вместе и генерировать, и воплощать идеи, вот тогда Серпер экень алтын ярых. Вот тогда и воссияет вот тот вот золотой свет. Так что я считаю, вот это прекрасная формула нашего дальнейшего и выживания, и существования.